Наверняка слышали про него. Этот метод я выбрал когда-то сам для себя. То есть это чисто моя история. Это то, как я проверяю. По факту проекция для меня это воссоздание конечного образа до его завершения, а то и до его начала, до начала самой работы. Это очень помогает определить будущую стрижку и очень помогает с проверками. Очень сильно помогает с проверками. Скажите, вот давайте смоделируем ситуацию с вами. Я хочу, чтобы вы поучаствовали. Заходит мужлан в барбершоп. Первый раз. Его жінка отправила, він ніколи в барбершопі не стригся. Он приходит такой, садится, присаживается такой. И нервничает очень. Такой, ну вот, он не в своей тарелке. Вот как я вот перед там, человек 200 стою, вот он прям его как долбасит. И он говорит, я ніколи не стригся в барбершопе, я не знаю, что я хочу. Как вы будете ему предлагать стрижку? Есть? Есть у кого-то мысли? Поделитесь своим опытом, мне очень интересно. Как вы предлагаете стрижку людям? Вот обычному чуваку, который там, наверное, вчера там, не знаю, там, колбасу резал, сегодня к вам стричься пришел. Здрасте. Здорово. У меня все абсолютно просто. Я спрашиваю, покороче, подлиннее, в принципе, по желанию, и все. Она говорит, а что будет в конце? Я говорю, не знаю, красиво будет все. Что-нибудь налить? Отличный вариант. Ну, на самом деле, люди могут занервничать, отказываются обычно. И что ты говоришь, что будет в конце, тебя не волнует, да? Не волнует. Я говорю, что будет красиво в любом случае. А, хорошо. А как мы это сделаем? Человек садится и вы спрашиваете, ты кто по жизни? Ну это так, ну... Отчасти соглашусь, так как мы должны учитывать даже внешний вид человека, который к нам заходит, потому что очень много моментов есть из-за неопытности работы, когда люди достаточно предвзято относятся к своим клиентам. То есть они могут даже не... Человек может там на спортике зайти, а они могут даже не подозревать, что у них окружной прокурор какой-то стрижется. Ну, люди просто так привыкли это самое. И если есть какие-то сомнения, то лучше, конечно, да, переспрашивать, узнавать, чем человек занимается, и уже от этого отталкиваться. Потому что, ну, не будем же мы там окружному прокурору там фейт и текстурный кроп бацать, да, это будет странно. Да, но вопрос был в чем? Как это объяснить человеку? Просто надо объяснять, да, типа, братан, будет все нормально, абсолютно. На фото показати для примеру. Ваня, тут микрофон нужен, тут много микрофонов нужно. Давайте в рамках очереди. Смотрите, вот приходит человек первый раз, и как бы мы не можем понять, чем он занимается и кто он вообще такой. Да. В первую очередь спросить надо, как давно он стригся, и что он вообще, какие естественные движения он делает руками. Офигенно, мне нравится. Это первое. Второе. А третье, посмотреть на вихры, направление роста, правильно ли он вообще это все чешет, и дальше, исходя из этого, уже комбинировать ему форму, длину и все остальное. Это мне нравится. Как зовут? Дима. Дима, смотри, еще такой момент. Если человек, ну, то есть, как он чешет, это хорошо, но он продолжает нервничать. Знаешь, как его успокоить при этом? Еще раз? Общением. Каким? Я когда нервничаю, я не особо разговариваю, если честно. Димон, приедешь в Харьков и сядешь ко мне в кресло по базару. Поговорим. Хорошо. Смотрите, возвращаясь к методу проекции, почему я вот это все начал. Я выбрал для себя самый классный способ, что люди, вот, были моменты, когда я спрашивал на мастер-классе, и ребята говорили, ну я ему там объясняю, что у тебя там такая-то костная структура, я здесь буду работать на слои, на градуировку, тут линиями простригу то, зачем вообще человеку это знать, насыпать? То есть он не поймет, и он еще испугается больше. Люди, что бы вы им ни говорили, вас не понимают, запомните это. Они вас не понимают, просто. Но они понимают то, что видят перед собой. И метод проекции в этом плане очень хороший тем, что... секундочку, я буду. Тем, что человек приходит, очень хороший был момент, когда мы спросим, как на какую сторону чешем, посмотрели примерно, как человек это делает. Я полностью мочу волосы,
беру вот эту вот замечательную расческу для укладки, и уже по факту стрижки нету, а я уже укладываю волосы примерно в нужное состояние, которое я хочу увидеть в конце. И человек по факту еще не постригся, уже видит результат, и он уже успокаивается, он уже понимает, что я вижу все нормально. Бывает такое, там, зачешу налево, а он такой, ну, я смотрю, мне не нравится, ну, эстетически мне не нравится. И человек такой сидит, минус скотчил, типа такое. Перечесал направо, немножко челку поднял, смотрю, о, все, в лице поменялся, мне понравилось. И спрашиваю, делаем такую форму? Все, делаем, типа. И это офигенно. Также метод проекции очень классно проверять работу. То есть, постриг диагонали, например, для того, чтобы направить волосы назад. Как мне их проверить? Ну, типа, не буду же я их укладывать вниз для того, чтобы проверить диагонали. Я уже уложу волосы назад. Посмотрю, все ли я простриг, ничего ли не вываливается, нету никаких лишних точек, все ли доработано. И если все уже на этом этапе укладывается на воду хорошо, значит, я буду уверен, что и на укладочной будет все идеально, и носиться оно просто будет, ну, супер. Потому что если у вас в кресле здесь у человека что-то торчит, то будьте уверены, дома у него 100% будет что-то торчать. Дима, у нас есть вопросы с зала. Слушаю внимательно, очень. Дима, что ты делаешь в ситуации, когда клиент просит кроп, а потом встает в оконцовке, зачесывает на бок и уходит? Отпускаю ситуацию. Отпускаю ситуацию. Абсолютно. Ну, а что сделать? Человек попросил кроп. Если он в кресле, вы его спросили, все нормально? Ну, нормально все было? Не, я спросил нормально, а он такой... Потому что даже название придумали, Нормальная тема. Ну, ничего не делать, отпускать ситуацию. Есть такие люди, знаете, вы их постригли, он говорит, уложи мне чем-то. Я его укладываю, он такой, классно? Да, супер, идеально, спасибо. Он встает такой, и нормально, все, пошел себе дальше. Хотя до этого мы обсудили, как он укладывает волосы, как он типа зачесывает, и он показывал точечно, аккуратненько, там, тудым-сюдым. И это было после второй мойки, на секундочку, там волос нету просто. Просто есть такие люди, то есть люди разные. Спасибо, Дима. Продолжаем вопросы от наших гостей из Молдовы. Дима, привет. Здорово. Слушай, у меня два вопроса. Расскажи свою самую смешную, курьезную историю с клиентом и самую стрёмную. Самую смешную и самую стрёмную.